фонтанчику иди. А давай это, мы скажем то, что мы куда приехали. Рассказывай. Всем привет! Ехали в Турцию. Мы приехали в Турцию. Город какой? Город Демре. Анталия. Демре. Анталия — это аэропорт. Ой, да. Здесь храм святого Николая Чудотворца. Вот. Мы туда сходили, Мы да, с моим помолились, другом приложились. Это освежаемся А вот теперь фонтанчик, да, вот такой фонтан. Ну, пойдем Мама, в я фонтан. Саша. Давай. Здесь очень здорово. Купалась на море? Да. Мы сегодня после обеда пойдем еще купаться. Ура! На волнах. На волнах. Здорово. Там, Цветы. у них на море там. Здесь лаванда растет под деревьями. Очень запах приятный. Там на волн, там это на море, там очень далеко идет мелкий Мелко, берег. да. И мы очень любим там. Купаться. Да. Пальма. Гора. Очень красиво. Здесь 6 дней. 6 дней. Да, мы здесь 6 дней будем. Видео. Еще 5 дней осталось. Листут. Ну все, идем в отель. Идем. Мама упала. Все.